Дорогие друзья, всем привет! Меня зовут Даша, рада снова видеть вас на своем канале. И сегодня вас ждет просто невероятное корейское приключение, потому что такого количества уходовых средств, такого количества корейской уходовой косметики одновременно у меня уже давно не было. Я тут целый месяц взяла паузу, молчала, немножечко рассказываю в своем телеграм-канале, какие-то первичные такие выводы, но я так капитально все тестировала. Хочу еще раз вам показать эту просто внушительную коробку, потому что, здесь просто какое-то невероятное количество всего. Здесь даже у нас декорчик, есть тушь, которая, кстати, сейчас на мне. Ну и, конечно же, это все возможные средства. Это сыворотки, гели для умывания, пенки для умывания, кремы, боже, чего тут только нет. Поэтому напаситесь терпения, обязательно возьмите вкусняшек, чаек, кофеек, в общем, все, что вам нравится, то, что вам сегодня это пригодится однозначно. И давайте уже разбираться и погружаться в этот потрясающий мир корейской косметики. Если вы еще не подписаны на канал, то я вас убедительно прошу это сделать, я вас всегда жду. Ставьте лайки, пишите заранее комментарии, любите ли вы корейскую косметику, какие у вас ожидания от этого обзора, а я не затягиваю и поехали. Честно скажу, когда я шла домой с этой коробкой, я испытывала просто какой-то невероятный детский трепет и восторг, потому что, такое количество средств. Я о чем-то уже слышала, о чем-то я просто мечтала, что-то хотела попробовать. И я вот прям, вообще, я постоянно смотрела на состав этой коробки, что-то уже изучала до того, как я ее получила. Конечно же, эмоции меня переполняли. Если вы читаете мой телеграм-канал, кстати, там супер интересно, очень много полезного, акции, скидки. Первичные обзоры всегда появляются там, поэтому подписывайтесь. Я как раз там и когда с коробкой шла, себя засняла, и, свои эмоции передала, и, соответственно, распаковочка там была. В общем, все было первично в моем телеграм-канале. И сразу скажу, что эта посылка пришла ко мне напрямую из Кореи, от сайта Style Korean. Эти ребята просто невероятно проверенный, классный магазин, в котором я всегда закупалась корейской косметикой. Если у меня что-то заканчивалось, я такая, иду к вам, потому что, там проверено, там отличные цены, все какие-то акции, специальные предложения, в общем, все хорошо. Единственное, что сейчас не очень хорошо, что, к сожалению, сейчас невозможно осуществить доставку с этого сайта, если вы находитесь на территории Российской Федерации, потому что там изначально была проблема с транзакциями, как я поняла, из российских карт, и сейчас они временно заморозили эту возможность, но я сразу вам скажу, это не значит, что нужно выключать видео и сказать, да, что ты издеваешься, нет, все эти средства, которые здесь представлены, можно купить у их официальных представителей и ресейлеров, потому что сейчас, в связи с ситуациями, ребята начали расширяться, и есть проверенные магазины, в которых точно оригинал, потому что, они закупаются у Style Korean, поэтому все вообще явки, все ссылочки, как всегда, будут в инфобоксе под этим видео. Не бойтесь по ним переходить, не бойтесь оформлять. Это не какие-то там неизвестные интернет-магазины, группы ВКонтакте, которые я просто вот так наобум прописала. Это действительно проверенные продавцы. Поэтому здесь имейте в виду, что если какое-то средство вас заинтересует, вы можете по тайм-коду его отсмотреть, соответственно, далее уже перейти в инфобокс и приобрести его в магазине. Это, мне кажется, такая обязательно хорошая ставка, потому что я всегда получаю комментарии, где купить неподдельную Корею. Это очень сложно, потому что некоторые бренды здесь есть супер популярные, некоторые есть достаточно такие нишевые, я бы сказала, люксовые, и это, мне кажется, такая важная была ставочка. Я решила пойти по порядочку, то есть то, как мы используем эти средства. Первое, что мы делаем, особенно актуально это в летний период времени, это, конечно же, удаляем наш санскрин, если он был у вас нанесен, либо, соответственно, если у вас был какой-то сильный такой капитальный макияж, то тоже можно воспользоваться гидрофильным маслом, либо гидрофильным бальзамом. Особенно, действительно, правда, актуально с санскрином. Санскрины мы обязательно используем, мы дальше уже тоже про это поговорим, насколько это важно, но также важно, как и использовать их, это хорошо их качественно очищать с вашей кожи, то есть удалять, потому что если вы будете использовать санскрины и у вас не будет двухфазного очищения лица, то тогда, друзья, у вас будут подкожники, ваша кожа будет не супер благодарна, потому что это такой тяжелый состав для нашей кожи. Поэтому здесь гидрофильное масло, гидрофильный бальзам – это прям must have. И у нас здесь представлен один, мне кажется, из самых популярных гидрофильных бальзамов – это All Clean Balm от Heimish. Когда я делала пост про него в Телеграме, многие сказали, что они его любят уже на протяжении каких-то невероятно долгих лет. То есть, действительно, это средство уже давно на рынке. Мне там тоже подписчицы прислали, что он, оказывается,
есть уже с цитрусовым ароматом, потому что это такой, ну, на мой взгляд, какой-то ментольчик, эвкалипт, что-то такое травянистое, немножко травяное. Поэтому, если для вас это важно, то имейте в виду. Соответственно, уже много есть вариаций, ну, по крайней мере, цитрусовое точно есть, я видела, и это уже средство, которое, мне кажется, действительно многие протестировали, и столько положительных отзывов, как на это средство, и вообще в целом, кстати, вот Хеймиш, я просто успела уже собрать фидбэк по Хеймишу, и я такого количества, вау, каких-то отзывов на уходовую косметику не видела. Я многие бренды тестирую, многих пишу, но тут прям солидарны мы были с вами, поэтому было приятно. Смотрите, вот такой красивой, приятной упаковочке приезжает наш бальзам. Сразу скажу, какие там ингредиенты, что нам помогает для того, чтобы, да, наша кожа приятно себя ощущала. Это масло цитрусовых, экстракт кокоса, масло ши и белый цветочный комплекс. То есть здесь все такое, не только для того, чтобы очистить вашу кожу, но и наполнить частично тоже, да, это присутствует. Такая красивая упаковочка, мы ее открываем. Все сохранила для вас, чтобы вам было приятно смотреть обзор. Скажу честно, что конструкция этой коробки мне до сих пор остается немного непонятной. Я сейчас объясню, о чем идет речь. Смотрите, он вот так открывается. Здесь у нас лопаточка, обязательно пользуйтесь, пожалуйста, лопаточком. Я даже для нашего обзора помыла щипчики специально, ну, чтобы не лазить грязными руками. И вот такую штучку для крема, да, я обязательно это хлоргексидином чем-то обрабатываю, потом только лезу в косметику. Это супер важно. Даже если у вас чистые руки, ну, желательно все-таки чем-то как-то обработать и не руками туда лезть. Соответственно, лопаточка, которой вы залезаете в бальзам, и вот такой, как предохранитель. Но, что интересно, у нас откручивается, и здесь та же самая система. Я не очень поняла, для чего так. Ну ладно, окей. Давайте поговорим уже о самом средстве. Соответственно, мы открываем, и здесь у нас будет такая форма бальзама. Многие девушки сказали, что им вообще невероятно нравится, да, вот этот форм-фактор, в котором к нам приходит гидрофильный бальзам, потому что действительно это такой особый какой-то ритуал красоты. Если мы гидрофильное масло, когда на себя наносим, то мы непосредственно, там оно жидкое, все стекает с рук, ты вот так пытаешься его как-то распределить, то гидрофильный бальзам, он немного по-другому ощущается. Это такое как будто бы маслечко, да, вот если вы масло ши, кокосовое масло для волос использовали, вы прям поймете, какой он по консистенции, и, соответственно, вы его берете, распределяете между пальчиками, наносите на кожу, обязательно она должна быть у вас сухая, вы это все, соответственно, распределяете на ваше лицо, и потом уже, когда вы добавляете капельку воды, как сказали бы в H2O, надеюсь, вы смотрели сериал, просто фанатела по нему, то это уже такое превращается как будто бы в молочко, и этим молочком вы до конца уже очищаете ваш макияж. Его использовать просто супер комфортно, потому что гидрофильные масла в большинстве своем, они стягивают кожу. Здесь за счет того, что есть питательные компоненты, помимо очищающих, кожа чувствует себя супер классно. Не могу сказать, что прям как с первого раза все это очищается, но у меня есть 3 гидрофильных масла сейчас, именно в другой, конечно, в другом форм-факторе, но тем не менее, и мне, наверное, достаточно примерно, 2 минут, 1,5 минуты, то есть я действительно это наношу, я раз смыла, еще в молочке у тебя обычно лицо, то есть не с первого раза это сходит, ты умылся, соответственно, второй раз ты уже практически это молочко и смываешь. Гидрофильный бальзам мне очень понравился, я всегда использую его как первую ступень очищения, просто кожа не стянута, комфортно себя ощущает, и честно, если вы ленивый человек, вы, наверное, подумаете, можно пойти дальше. Но нет, друзья, гидрофильное масло тоже нужно обязательно дополнительно удалять с вашего лица, потому что это тоже такой тяжелый состав, как мы уже узнали, да, там масло ши, вот все экстракты, они, конечно, питают нашу кожу, но это скорее история, чтобы просто чуть сохранить влагу, помочь, да, комфортнее перенести этот гидрофильный бальзам, но это не про то, чтобы все это оставлять на себе, потому что они тоже комедогенные, то есть может вызвать непосредственно какие-то воспаления, поэтому обязательно масло мы тоже смываем. И я пользовалась, действительно, у меня месяц была эта коробка, и я практически сразу, вот все, что не повторяется, я сразу же начала использовать. И этот бальзам уже месяц у меня в использовании, в активном, и у меня подкожников не прибавилось. То есть как бы здесь все комфортно. Потому что многие тоже пишут, что вот у меня проблемная кожа, можно ли использовать такие бальзамы, гидрофильные масла? Можно, если вы тщательно их потом смываете, потому что это обязательный этап. И предлагаю сразу плавно перейти к следующему продукту, он тоже будет от Хеймиш, и это как раз-таки тот гель для умывания, о котором я постоянно вам рассказываю. У меня это уже 2-я баночка, что говорит, мне кажется, о том, что он классный, и он мне подошел, и он мне действительно нравится. Он супер бюджетный. В целом, этот бренд достаточно такие демократичные цены, тут есть и подороже, а Хеймиш это такой вот хороший прям бренд. Он и дешевый относительно, потому что этот гель на скидках, мне кажется, за 380 рублей можно взять, а хватает его супер надолго за счет такой консистенции. Здесь гелевая консистенция, которая отлично распределяется по лицу, она хорошо мылится, то есть здесь нужно
нужно буквально вот такую горошиночку этого средства, и вы потом распределяете его по лицу, смываете водой, ну, стандартное такое использование, да, геля для умывания. Что важно отметить об этом геле, почему, на мой взгляд, он такой невероятно комфортный, особенно если вот вы тоже чувствуете стянутость вашей кожи, что pH 5,5 это слабокислотное средство, и если вы его на постоянной основе начинаете использовать, то, соответственно, это позволяет восстановить естественный pH-баланс вашей кожи. И это супер важно и супер комфортно, как оказалось. Вот, соответственно, я люблю его использовать. Здесь еще оказался экстракт центеллы, и вообще в последнее время я поняла, что это самое лучшее средство для вот таких же, как я, у кого проблемная кожа, у кого чувствительная кожа, у кого кожа склонная к воспалениям, потому что помимо того, что центелла воздействует на то, чтобы как можно больше там коллагена вырабатывалось в целом, да, какие-то барьерные функции защиты, еще важно, что центелла, она успокаивает нашу кожу, и самое-самое приятное использование средств с центеллой. Поэтому здесь вот тоже она есть в составе, если для вас это важно, то имейте в виду. Ну и, конечно же, слабокислотное средство также влияет на то, чтобы у вас как можно меньше там микробов размножалось на вашей коже, потому что чем более естественный баланс кожи, тем меньше проблем. А зачастую, когда люди обращаются там с акне, с другими формами каких-то заболеваний дерматологических, то у них баланс кожи не совсем хороший. Вот, поэтому это тоже важно, чтобы кожа хорошо себя чувствовала. Вот, я такие средства очень сильно люблю. У меня, кстати, есть уже других брендов, то есть я действительно поняла, что вот pH 5,5 для меня это не просто цифры, для меня это супер важно и супер комфорт. И туда же в копилку классных слабокислотных средств я хотела бы отнести пенку от бренда Pyongan Yul, и правда, она, не могу сказать, даже еще более комфортная, но так как это текстура пенки, ты ее еще больше не замечаешь. Ну, то есть настолько она крутая. Начнем с того, что этот бренд, он чуть-чуть подороже, поэтому у него такое премиальное исполнение, у него такое, смотрите, красивое софт-тач покрытие у коробки, ну, в общем, использовать просто все приятно. Здесь везде были такие наклеечки, что говорит о том, что никто там не вскрывал вашу посылку, никто не пользовался и так далее. И вот здесь по пенке как раз можно понять, что я вот ее прям капитально использовала, мне она очень сильно нравилась. Но, во-первых, начнем с того, что тот гель у меня уже был, и я знала, как он действует, я знала, что он мне нравится, и не было как-то особого, не то чтобы желания, не было требований, да, у меня к тестированию, что мне нужно постоянно, там, 2 раза в день пользоваться именно этим гелем. Поэтому эта пенка у меня так пострадала капитально, и я могу сказать, что она такая же невероятно комфортная в использовании, да, то есть те самые функции, о которых мы говорили, у слабокислотных средств, которые они есть, они также присутствуют у этой пенки. И еще, что интересно, здесь есть в составе гиалуроновая кислота, что тоже помогает нам к тому, чтобы кожа была менее стянута после использования. Для меня это, ну, актуально. Я просто ненавижу, когда я умываюсь, и кожа у меня такая в кору превратилась, но вообще некомфортно. Здесь есть камелия, жимолость, чайное дерево, центелла азиатская. Чайное дерево, центелла, как мы поняли, это тоже очень хорошо для таких проблематичных вариантов, да, с кожей, то есть чайное дерево, это тоже с воспалениями все непосредственно отлично работает, препятствует испарению влаги, агрессивного внешнего воздействия окружающей среды, антисептик природный, ну, в общем, антибактериальное, даже антигрибковое действие, написано, что оказывает эта пенка, лечит акне, но я, конечно, вообще не советчик лечить акне, особенно если действительно акне, обычными уходовыми средствами, но если вы знаете, что кожа предрасположена к этому, то можно, соответственно, воспользоваться и дополнить ваш уход. Далее от этого бренда также у меня было на тестирование эссенция тонер, тоже очень красиво все это выглядит, уже немножко другой дизайн, но тем не менее тоже премиальненько. Давайте откроем, и я вам покажу ее. Мне очень понравилось вот оформление. Ну, правда, очень красиво. Такой какой-то синий неоновый пластик. Здесь как будто бы структура, текстура бумаги видна. Ну, в общем, это выглядит просто очень красиво. Хочется пользоваться этим средством. Но здесь мы собрались не для того, чтобы расхваливать внешний вид, а все-таки говорить про то, что внутри. Давайте я вам опишу запах. По запаху максимально я бы не сказала, что он какой-то ярко выраженный. Я как раз в косметике это люблю, потому что и пенка, и гель, они тоже практически без аромата. То есть это для меня какой-то дополнительный такой биозначок, что там меньше консервантов, там меньше того, что создает этот благоприятный аромат. Но я тоже люблю, когда косметика приятно пахнет. И это самый хороший стандартный тонер, который только может быть. У него супер приятная консистенция, она достаточно влажная, но
но при этом я бы не сказала, что она достаточно влажная для того, чтобы наносить ватным диском. То есть я вообще заметила, что и этот тонер, и еще один, соответственно, который у меня есть, тоже здесь представлен в этой коробке, я вообще наношу на руки. То есть непосредственно я выливаю на руки, я немножко так распределяю по ладошкам и уже наношу на лицо. Так как будто бы лучше, так меньше средства тратится, но у меня даже акцент не на то, что я не хочу лишние средства отдавать ватному диску, а то, что мне больше нравится эффект, мне больше нравится, как кожа себя ощущает вместе с ним. Что заявляет производитель? Что это питательная эссенция, которая быстро увлажняет, которая снимает шелушение, повышает упругость кожи и регулирует температуру за счет экстрактов, которые в ней присутствуют. Что я скажу, что ощущается, на мой взгляд? Это супер стандартный хороший тонер. То есть если вы не ищете какие-то очень тяжелые питательные компоненты в тонере, а на мой взгляд это как раз-таки и не нужно, потому что это первичный этап, мы как бы открываем, да, нашу кожу для того, чтобы дальше ее питать, либо увлажнять, либо там работать на сияние кожи, неважно, да. И для меня главное, чтобы тонер освежал, и он, если стянутость присутствует после геля, тоже работал на эту функцию, и, соответственно, чтобы как-то приятно так себя вместе с ним ощущать. Потому что бывает так, что я просто умоюсь, например, у меня уже был утренний уход такой капитальный, и я на протяжении дня хочу умыться, и чтобы кожа не была в таком незаконченном состоянии, я наношу тонер. И этот тонер просто потрясающий с точки зрения того, как кожа себя ощущает после него. То есть ты освежен, я не знаю, увлажнен немножко, но при этом нет никакой липкости, потому что вот очень часто это какая-то такая игра, как будто на весах, да, либо ты увлажненный, не стянут, либо ты липкий. И вот здесь все очень хорошо, очень хороший стандартный тонер. Я читала отзывы, что многие его покупают на постоянной основе, потому что именно за счет того, что он более плотный, вам нужно меньше по консистенции его нанести на ваше лицо, и, соответственно, он достаточно долго будет вас радовать на туалетном столике, здесь целых 12 месяцев. Практически вся косметика, о которой я рассказываю, пожалуйста, имейте в виду, это очень важно с любой косметикой, особенно с уходовой, что у вас есть срок годности, который изначально там ставит, например, на закрытой коробке, то есть если вы там купили этот крем и не открыли, он там 3 года может стоять, но когда мы открываем все эти баночки, срок годности, конечно же, сокращается, и в большинстве своем это 12 месяцев, только у витамина С 3 месяца, потому что витамин С вообще такая капризная история, про которую мы тоже отдельно поговорим, но в общем, с 12 месяцев вы его точно израсходуете, и вам будет так хорошо и так приятно с ним. В общем, он мне нравится, очень хороший стандартный тонер, я прям с удовольствием им пользуюсь. И второй тонер, который, на мой взгляд, чуть поплотнее, потому как он ощущается, это от бренда Benton. Он тоже у меня здесь присутствует, и здесь, соответственно, он немножко в другом форм-факторе представлен, но пусть вас это не смущает. Это и эссенция, и тонер, на мой взгляд, ну, потому что не такая она плотная для какой-то эссенции, которая вот как в качестве сыворотки, да, это такой промежуточный этап, я бы сказала, заменяемый. То есть, в принципе, вы можете, конечно, и там какой-то очень легкий тонер нанести, а потом эссенцию, но для меня это, в принципе, равнозначно, потому что, видите, она вот такой, достаточно влажной консистенции, приближенной к действительно какому-то тонику легкому. Вот, поэтому вот такой форм-фактор. Здесь помпа, что очень удобно, потому что я не люблю, когда мы, как я уже сказала, лазим грязными ручками в такие средства. Очень круто. Вообще, как раз наносишь на руку, распределяешь по лицу и делаешь себе там массаж определенный. Я люблю притаптывающими движениями. По питательным компонентам здесь один из основных таких ключевых — это фермент галактомисиса. И что важно, что галактомисис — это вообще такая интересная история, которая сейчас зачастую встречается в корейских брендах, потому что его очень сильно любят за то, как он сужает поры, не знаю, осветляет пигментные пятна, регенерация всех процессов, выравнивает текстуру кожи, усиливает защитный барьер. Ну, в общем, все то, что мы ищем в косметике, это зачастую за счет этого компонента, и очень часто в корейской косметике его можно встретить. Помимо этого, здесь еще есть биологически активные вещества, которые омолаживающие какое-то действие, да, несомненно, оказывают природные липиды и все прочее. Муцинулитки, листья, сок листьев алоэ, пчелиный яд, экстракт подорожника, ламинарии, листья хурмы, кора белой ивы. Ну, в общем, здесь просто какое-то невероятное количество всего, и он, правда, очень-очень комфортный. Он чуть поплотнее, потому что все-таки тут написано, да, что это эссенция, но, тем не менее, ощущается очень хорошо. Ему не нужно какое-то определенное время, чтобы впитаться, и чтобы вам комфортнее было с ним.
нет, все прям хорошо. Вот вы нанесли, можете немножко отвлечься там на пару минуток, чтобы он чуть как будто бы осел на вашем лице, но этого не требуется, потому что он отлично работает. На мой взгляд, они немного друг друга, что ли, заменяют. Ну, то есть вот у меня похожие эмоции от использования этих средств. Единственное, что вот смотрите по каким-то действующим компонентам, что вам наиболее интересно, то и выбирайте. Но я их чередую. Здесь, кстати, 6 месяцев, поэтому вот нужно не чередовать, а этот почаще использовать. Но вот смотрите, у него тоже расход минимальный. Вы вот одну помпочку на руку и распределяете. Очень комфортный, очень советую. Далее возвращаемся к нашему любимому премиальному бренду, который очень сложно произносится. И здесь уже мы будем говорить о сыворотках. Я, наверное, сначала расскажу вам про очень питающую, такую прям увлажняющую, классную сыворотку, которую я изначально боялась, потому что мне кажется, что если масла в составе, а здесь оливковое масло в составе, и там, все об этом говорят, все об этом пишут, я подумала, что, ну, наверное, моя кожа на следующее утро просто покроется какими-то воспалениями, будет некомфортно, и я немножко побаивалась. Но, честно скажу, что вообще супер. То есть вот как для такой, я бы сказала, что такое сильное увлажнение, и с этой сывороткой можно даже не закрывать ее кремом. И многие так и делают, потому что она настолько питает, она настолько увлажняет кожу после использования, что, ну, особенно в теплое время года, особенно если вы не любите кремы, вот я, например, иногда тоже могу только сыворотку нанести, такую питающую, и все. Поэтому здесь вот это тоже находка. И смотрите, какой размер. Просто сейчас даже постараюсь найти, сколько здесь миллилитров. 100 миллилитров. Ну, посмотрите, она просто огромная, вам хватит так надолго, и у нее очень интересная текстура. Это такое, как будто бы молочко, я не знаю, сливки. Единственное, что, ну, немножечко такая помарочка, что, на мой взгляд, не очень удобно продумали они упаковку, потому что, во-первых, смотрите, как она плотно залезает, да, в упаковку, и, соответственно, как будто бы там не хватает вакуума, что ли. Ну, в общем, мне кажется, немножко горлышко нужно было по-другому продумать, потому что изначально набирается прям мало, и ты постоянно залезаешь, еще что-то добавляешь, ну, это не очень удобно. Но я нашла как способ, как это можно сделать, да, соответственно, мы очень долго просто набираем вот так вакуумными этими движениями, мы набираем средства и, соответственно, его используем. Что здесь есть? Оливковое масло, корень барбариса, который охлаждает оливковое масло, понятно, это все питательное, да, и, соответственно, здесь такая интересная формула пересечения масла, воды, то есть это водянистая, маслянистая текстура, ну, в общем, очень-очень приятно. И несмотря на то, что здесь как бы не так много каких-то отдельных компонентов, о которых можно долго рассказывать, долго говорить, она просто нереально справляется со своими какими-то функциями. И что интересно, я тоже когда читала отзывы, потому что одно дело, это когда я протестировала, мне подошло, я всегда говорю, что вот у меня проблемная кожа, и если что-то вылезет. Но я понимаю, что мне также важно слушать вас и слушать ваши комментарии, да, когда вы там пишете, не знаю, в Телеграме мне что-то, еще что-то. Мне важно взять такой срез действительных отзывов. И я очень долго капитально все ищу на разных платформах. И об этой сыворотке писали, что она помогает даже с покраснениями, с дерматитом, если он переходит там, да, на лицо. Ну, в общем, просто она какая-то спасающая вещь, хотя я бы не подумала, что масло, да, так как-то скажется, но в общем интересно, особенно если у вас там раздражения бывают, если у вас чувствительная кожа, видимо, вам нужно вот эту малышку попробовать, потому что она вам понравится. И там было 4, по-моему, отзыва, где девушка писала, что, ну, там девушка, еще там про ребенка что-то писали, что вот были проблемы с кожей именно медицинского характера, и эта сыворотка помогла немножко, скажем так, перенести полегче эти обострения. Вот, поэтому тоже имейте в виду, и она прекрасно будет работать даже вот соло. То есть, если вы не любите тяжелые средства, если у вас нет денег сейчас купить там крем и сыворотку, то посмотрите на нее, она прям крутая, и размер будет вообще очень долго вас радовать, 12 месяцев срок годности. Далее предлагаю перейти к новому бренду, который мы с вами еще не говорили, это бренд Mary May, и у меня всего лишь 2 средства от него, но я вам скажу, что я так как-то заинтересовалась, мне хочется дальше уже все это смотреть, потому что, например, тоже про маску чуть позже поговорим, там есть еще 2 вариации этой маски. Вот, ну и сывороток, конечно, тоже огромное количество. У меня, соответственно, серум для сияния кожи с неоцинамидом. И я вам сразу скажу, что у меня много средств, вот, например, тоже вот эти сыворотки, они немного как будто бы похожи на первый взгляд, потому что они в большинстве своем с витамином С, там, в той или иной какой-то форме, в каком представленном составе, они все направлены на сияние кожи в основном, да, на то, чтобы у вас здоровый вид был у кожи, и я их тоже так немножко, не то чтобы миксовала, но чередовала. И они, на мой взгляд,
немного взаимозаменяемо. Поэтому вы тоже посмотрите обязательно все, что я описываю, и, возможно, подберете какой-то наиболее приятный, интересный для вас состав. Если вы знаете, что эти средства работают, то присмотритесь. И вот первая сыворотка тоже, соответственно, отбеливающая, восстанавливающая сияние, возвращающая сияние вашей кожи. Это вот сыворотка от Mary May. Здесь что интересно, то что, во-первых, это ниацинамид, о котором мы говорили, это витамин В3, и про него просто постоянно рассказывают, пишут, потому что он действительно очень круто работает на то, чтобы ваша кожа выровнялась, чтобы даже действительно там работает над морщинами, немножко расширенные поры, так приуберет. Он работает с пигментацией, с выработкой себума, ну, в общем, тоже то, что неблагоприятно для непосредственно проблемной кожи, все это благодаря этому красавчику. И второй главный действующий компонент — это экстракт айвы китайской, и она тоже прекрасно просто работает на осветление, на то, чтобы кожа более стала сияющая, подсвечивающая, тоже сказывается на том, что поры чуть как будто бы поменьше, становятся менее явно выражены, и, конечно же, работает с пигментацией. Понимаю, что это просто беспредел сейчас прерываться, но я обязана, просто очень хочу это сделать. Вы знаете, что алгоритмы YouTube работают таким образом, что чем больше подписчиков, тем больше лайков, комментариев, тем больше вероятность того, что мое видео начнут продвигать, советовать новым людям, знакомить меня вообще с остальными подписчиками, которые теоретически могут быть на моем канале. Поэтому, если я вам симпатично то, что я делаю, я буду очень благодарна за эту поддержку. Это реально 2 секунды, но для меня это очень важно. Я радуюсь любому вашему фидбэку, каждому вашему комментарию. Я всегда с вами на связи и буду очень благодарна такой небольшой, но очень значимой для меня поддержке. Эта сыворотка очень комфортно ощущается, она вот такой закрытой, да, непосредственно от солнечных лучей упаковочки, и она немного по консистенции чуть-чуть как будто бы туговата. Такой желтенький у нее подтон, но несмотря на то, что она немного поплотнее распределяется, чем другие сыворотки, которые здесь есть, она очень хорошо потом впитывается. То есть, конечно, такие средства, ну, нельзя сказать, что вы их вообще не ощущаете на лице, потому что это не гиалуроновая сыворотка, например, да, которая даже как база подстраивается. Они немножко все-таки направлены на то, чтобы вашу кожу так наполнить. Но вот все сыворотки, которые здесь есть, это очень хороший баланс того, чтобы вы не были жирным блинчиком, и при этом ваша кожа действительно так красиво сияла. Я их все тестировала с макияжем, и они все тоже хорошо себя здесь ведут. То есть если вы ищете, например, ну, я бы не сказала, что это хорошая база под макияж, даже для меня это, ну, с точки зрения ухода, да, но с точки зрения того, там, что вот крем тональный будет лучше на ней сидеть, скорее всего, нет. Но они не конфликтят. То есть вообще в целом все эти вот средства, они хорошо между собой работают, потому что, ну, понятно, они тут на общей такой, как бы я сказала, корейской базе, вот, но непосредственно они также хорошо ведут себя с макияжем. И эта сыворотка, мне кажется, действительно как-то подровняла мне, что ли, тон лица, и в целом вот я их чередовала, и я заметила, что кожа, правда, стала более подсвеченной, и мне чаще хочется ходить без макияжа. Я, конечно, не могу сказать, что я прям 24/7 макияжа, но кожа, правда, стала выглядеть лучше. И причем, что интересно, я недавно абсолютно просто бессовестно поступила со своим лицом, что-то там расковыряла, как всегда, и вот эти средства, я такая, так, центелочка, так, чайное дерево, ну, посмотрела, что тут больше актуально, и у меня буквально за 2-3 раза, ну, вот под применение, то есть 2-3 дня, у меня все так хорошо подсушилось, но при этом, знаете, вот без спирта. Все, что вот этот самый, мне кажется, триггер для людей, которые с проблемной кожей. Вот, поэтому вот эта штучка очень хорошо работает на то, чтобы ваша кожа выглядела красиво, подсвечена, и вообще только самые приятные от нее эмоции. Дальше у нас тоже будет сейчас парад сывороток. И здесь я, конечно, когда первый раз увидела, тоже подумала, что, ох, ну как прекрасно, будем тестировать и смотреть. Это сыворотки от Jumiso. И у меня они в 3 вариациях, несмотря на то, что они как будто бы одинаковые, они немножечко разные, да, тут немножко разные действующие компоненты, и немножко по-разному они ощущаются на лице, потому что у них, соответственно, разная текстура, формула. И давайте, наверное, начнем с самой первой, вот такой прям хорошистки, отличная сыворотка, которая совмещает в себе и то, о чем мы уже рассказывали, это то, чтобы кожа выглядела подсвечена, красиво, сияющей, и при этом есть определенные компоненты, которые сказываются на том, чтобы был какой-то успокаивающий эффект, та же самая центелла, о которой мы уже много говорили, да, то есть здесь такой симбиоз того, чтобы ваша кожа была и подсвечена, и красивая, и тем не менее, если у вас есть какие-то небольшие раздражения, воспаления, то это все вам деликатно так отшлифует. Это, соответственно, сыворотка All Day Vitamin Pure C5 и 5 Glow Serum, и здесь
и укрепление защитного барьера, и антиоксидантные свойства, осветление пигментации, выравнивание тона кожи. Ну, в общем, здесь просто какое-то огромное количество всего. Конечно же, здесь опять-таки неоцинамид, витамин В3, о котором мы с вами говорили. Здесь центелла, которая тоже нам так способствует тому, чтобы кожа как-то комфортнее себя чувствовала. Экстракт ромашки, тоже, мне кажется, вы еще с медицинских времен, еще со школьных времен должны знать, что экстракт ромашки — это самое главное успокаивающее средство для кожи, и только благоприятно оно сказывается, когда есть в составе и гиалуроновая кислота. То есть здесь такой вот очень интересный компонент, очень интересный коктейль витаминный, который непосредственно и на сияние работает, и на то, чтобы ваша кожа себя комфортно чувствовала. Давайте я вам покажу текстуру этой сыворотки, и это самая жидкая из всех сывороток, которая у нас присутствует, и она у меня уже, смотрите, немножечко такая мутная. Что здесь важно, что вот сыворотки с подобными составами, особенно если это витамин С, они должны быть в закрытой упаковке, чтобы свет не попадал на них. Когда вы пользуетесь ими, обязательно как можно дольше открытыми не оставляйте, то есть вы воспользуетесь, сразу закрыли, чтобы ничего лишнего туда не попадало. И важно, что витамин С, он может в определенной форме быть даже вредным для вашей кожи и вообще для вашего существования, потому что когда он прозрачный, это самый безопасный вариант употребления. Когда он чуть мутный, это как раз примерно месяц после использования, то что здесь всего 3 месяца. Это очень важно с витамином С, вы правда имейте в виду, то, что не только будет не работать, но может и навредить вам. Вот, поэтому, соответственно, после месяца, как нам и обещали, она становится немножко мутненькой, как она у меня стала, и потом она уже становится такая желтоватая, оранжевая, и тогда уже ей даже достаточно вредновато использовать ее. Но имейте в виду, что если у вас, например, сыворотка изначально была рыжая, как у меня, я не помню бренд, но была Сайхерб сыворотка, и, соответственно, там был такой витаминно-цитрусовый коктейль, там заявлен тоже витамин С, но она изначально была оранжевая. То есть как бы здесь тоже смотрите в отзывах, как выглядит. Вот эта сыворотка должна быть прозрачной. И когда она начинает у вас мутнеть, а не дай бог там она уже оранжевая или желтая, вы не успели воспользоваться, то, пожалуйста, отставьте ее и купите, порадуйте себя чем-то новым. Далее сыворотка, которая немножко выбивается из череды, она немного на другую направленность, это больше про омолаживание, выработку коллагена, возвращение тонуса вашей кожи, упругости, ну, в общем, вот все то, что мы любим и что становится тоже актуальным для меня, потому что моя кожа уже нуждается в таких средствах тоже. Это тоже тот же самый бренд, о котором мы говорили, All Day Vitamin VC IP 1.0, вот такой прекрасный омолаживающий серум. И что здесь важно, что тут тоже, несмотря на то, что есть какие-то производные витамина С, что тоже, казалось бы, да, на подсвечивание кожи играет, на то, чтобы кожа была менее тусклой, здесь, конечно же, основные компоненты, о которых нужно говорить, это бакучол, то есть это растительный аналог ретинола, и он подходит даже для чувствительной кожи, потому что ретинол, его нужно постепенно так вводить, ну, в общем, лучше с косметологом бы советоваться, а вот его, да, альтернативу можно и летом использовать, потому что тоже некоторые компоненты летом желательно не использовать, я все равно обязательно использую санскрин, но вот конкретно бакчол, с ним кожа очень-очень комфортно себя ощущает и тоже сказывается хорошо на регенерации, на восстановлении кожи и, конечно же, на таком легком омолаживающем эффекте. Разглаживание рельефа лица, работа с тусклостью, с покраснениями, какой-то пигментацией, если она у вас уже была, это все тоже к этой потрясающей сыворотке. Давайте я вам ее покажу, она здесь уже такая, у нее как будто бы молочно-сливочная база, она выглядит немного иначе, если мы говорим, и она тоже достаточно такая тягучая, видите, как она распределяется по коже, да, непосредственно, более интенсивно ее нужно распределять по коже, но тоже очень хорошо ощущается. Единственное, что я бы ей дала чуть больше времени на то, чтобы впитаться, потому что когда я спешила или когда я использовала большое количество, она начинает как будто бы, знаете, немножко спениваться, что ли. Ну, то есть вот ты начинаешь с кремом, и ты видишь вот эту текстуру, вот как раз-таки вот эту сливочную текстуру на своем лице, поэтому здесь я бы сказала, что вот с этим средством нужно чуть больше времени, то есть нанесите его и, я не знаю, посмотрите короткое видео, отвлекитесь, ответьте вашим друзьям, только обязательно потом продезинфицируйте руки. В общем, с этим средством нужно немножечко подождать, но действительно кожа становится прям наполненной, и
я бы сказала, такой упругой. То есть вот меняется именно текстура кожи. Очень интересно она воздействует. Далее сыворотка, которая наиболее похожа на первую, которую мы с вами описывали, потому что вот все основные компоненты практически идентичны. Это ниацинамид, о котором мы говорили, гиалуроновая кислота, экстракт центеллы, ромашки. Ну, в общем, они как будто бы такие два брата-близнеца. Только здесь еще добавляется экстракт облепихи, но у него тоже вот такая на подсвечивание, на свечение брайтнинг история. С облепихой вообще шикарно работает. У меня тоже есть маски с облепиховыми там и косточками, и с даже ягодки там видны. Ну, в общем. И это тоже такая хорошая и успокаивающая, при этом и сыворотка, которая возвращает подсвечивание вашей кожи, чтобы делать вашу кожу красивой. Во-первых, эта сыворотка одна из самых красивых, на мой взгляд. Посмотрите, какая она. Просто какая-то очаровательная. У нее очень интересная, вот знаете, у нее самая гиалуроновая консистенция. То есть как будто бы это гиалуроновая кислота. Она, с одной стороны, будто бы плотненькая немножечко, да, ну, то есть это что-то среднее между вот этим pure экстрактом, который был, и вот более такими плотными сыворотками, но при этом она нереально быстро впитывается, и вот эта сыворотка самая приятная с макияжем. То есть, во-первых, весь комплекс, он хорошо сказывается на том, чтобы подготовить вашу кожу в целом к бодрствованию, и, соответственно, макияж тоже на ней прекрасно держится, носится, впитывается просто нереально быстро, и вот это как раз-таки та текстура, которая наименее конфликтная, то есть вы можете нанести ее и сразу же пойти наносить что-то следующее. Вот эта сыворотка, мне кажется, одна из самых любимых у меня, потому что она прям тоже очень комфортная и наиболее комфортна по использованию, то есть я прям вот к ней чаще всего тянется рука, но мне кажется, еще из-за того, что она такая вот оранжевая, она такая прям лучезарная, такая приятная. В общем, мне тоже она понравилась, и действительно, вот сыворотки за счет этих интересных формул, что это и увлажнение, и сияние, и успокаивание, они суперски работают с моими воспалениями, ну правда. Даже сейчас я вот не знаю, у меня видно, у меня тоже немножко вот на лбу какая-то сыпь пошла, я такая, так, прекрасно, сейчас мы над этим поработаем. Ну, в общем, палочки-выручалочки просто. Даже иногда бывает пользуешься и на утро уже комфортнее себя ощущаешь, уже не так стыдно даже без макияжа к вам выйти. И, кстати, у этой сыворотки практически у единственной какой-то нереальный освежающий фруктовый аромат. Вот если предыдущие, я их тоже так за кадром сейчас немножечко быстро воспоминания расшила, скажем так, то там, ну, такой какой-то, я бы сказала, нейтральный косметический медицинский аромат, ну, пусть вас не смущает медицинский, он просто нейтральный, то вот эта сыворотка, ну, правда, я не знаю, вот все, что розовое, оранжевое, красивое, мне нравится. Прям ты, когда наносишь такой освежающий какой-то эффект, и она как будто бы немножко чуть охлаждает кожу, и так прям приятно становится этот запах, невероятный. Ну, в общем, предлагаю немножечко отвлечься и сделаем такую вставочку небольшую о декоративной косметике, потому что мне еще приехала вот такая фантастическая тушь. Она, кстати, сейчас у меня на глазах, и я буквально пару дней назад делала про нее пост. Это тушь от Heimish, и она называется подкручивающая якобы тушь, но, что интересно, на мой взгляд, что производитель немножко приврал, когда назвал ее подкручивающей. Здесь гораздо больше всего хорошего можно про нее сказать. У нее такой очень красивый стильный коричневый корпус, тут на сблесткой написано Heimish, соответственно, ручка, и вот такой у нее аппликатор, ну, как бы подкручивающая, оно и понятно, будет вот таким образом она выглядеть, и ей удобно действительно подкручивать ваши ресницы. Но что здесь я хочу сказать, что, на мой взгляд, это супер баланс вот такой красивой кукольной туши, у которой относительно естественный натуральный эффект. Я читала, что производитель тоже пишет, что она, конечно, там ламинирует, дает, но, на мой взгляд, это именно такие очень красивые такие ресницы, как у куклы Барби. Я не знаю, я вот смотрю, и мне постоянно прям, мне очень нравится, потому что я не могу сказать, что здесь какой-то невероятный веерный объем, что у вас как будто бы ресницы, вот вы пошли, нарастили себе 3D ресницы в 4 там ряда. Нет. Поэтому вам может показаться, что немного эта тушь смотрится иначе на моих глазах, потому что у меня всегда очень такие объемные туши. И я вот с этого именно и так кайфанула, мне настолько это понравилось, что, блин, реснички могут быть такими аккуратными, такими милыми. Ну, в общем, если вы любите что-то более такое спокойное, более натуральный, естественный какой-то уклон, то обязательно посмотрите ее. Я тоже получила огромное количество отзывов, что многие мои подписчицы уже пользуются этой тушью, она им очень понравилась. И я честно скажу, что если корейский уход у меня вызывает там уважение, я невероятно его люблю, и всегда, там, если я услышу, что это корейский уход, у меня только какие-то приятные ощущения возникнут, а потом уже я
такая, ну хорошо, так, остепенимся, протестируем, сделаем вывод, то косметики корейской у меня немного было. У меня были тени, я не могу сказать, что у меня какое-то там сложилось определенное впечатление, потому что я действительно очень мало пользуюсь корейской косметикой именно в плане декора. И от туши я ожидала, что, наверное, будет какой-то еле заметный эффект, ну, как-то там, наверное, разделение будет, удлинение небольшое. Ну, в общем, правда, у меня были такие на нее планы, что, ну, хорошисточка будет, ну, на 4. Но она мне так понравилась, что я просто все туши, которые у меня были, пошли на второй план, потому что, ну, это что-то новенькое, и мне очень нравится, как я сейчас выгляжу с этой тушью. То есть, возможно, через какое-то время я передумаю, но сейчас я не планирую останавливаться, и я буду ей пользоваться, потому что это и подкручивание, и удлинение. Она, конечно, капельку их подсклеивает, вот честно скажу, положа руку на сердце, но если вы красиво их разложите, то выглядит просто феноменально. Вообще, я все готова ей простить, мне она очень нравится, и она поначалу, кстати, как и все в большинстве туши, она очень-очень такая влажная и жидкая, поэтому дайте ей немного времени подсохнуть буквально, потому что я заметила, что с каждым разом, когда я ее использую, она лучше прокрашивает ресницы, она лучше выглядит, ну, в общем, это просто мой must-have, у меня такие удлиненные ресницы с ней, что я уже давно этого не видела, и именно вот удлиненные, разделенные, такие прям красивые, ну, в общем, мне очень-очень нравится, такой кукольный эффект, очень кукольный. И я хочу чуть ближе показать тушь, потому что, посмотрите, это незаконно быть такой красивой, разделяющей. Конечно, да, есть подкручивание, как говорит производитель, но я ее ценю за то, что ресницы очень естественные, натуральные, подкрученные просто. Это официально моя любимая тушь, правда. Это невероятно красиво. Не осыпается, еще и снимается чулочками, вообще фантастика. И немножко еще про бьюти, про красоту, потому что патчи у нас немного не вписываются в риторику того, как мы рассказываем. Это, соответственно, вот такие очаровательно красивые патчи с экстрактом болгарской розы, воды болгарской розы от Хеймиш. Во-первых, посмотрите, как они выглядят. Здесь, мне кажется, просто можно от этого очарования какого-то в припадок упасть, потому что, ну, это очень-очень-очень красиво. И когда я, между прочим, выложила тоже эти патчи, все мне писали, что это просто противозаконно быть такими красивыми и очаровательными. Ну, вот сама упаковка тоже очень, да, красиво выглядит. И здесь эти потрясающий. Вот за что я тоже люблю подход Хеймиша, вроде бы как бы относительно бюджетный бренд, не огромных денег стоит, но все в комплекте. Вот удобная ложечка, да, чтобы поддевать и не лезть туда руками. Вот предохранитель, чтобы у вас тоже все там хорошо сохранилось. И, соответственно, наши патчи. Есть много патчей сейчас на рынке известных, и я честно скажу, что до этих патчей я думала, что это все немножко такое баловство. Ну, потому что действительно, я не могу сказать, что патчи, которые у меня были до этого, они как-то сильно с отеками какую-то свою роль, да, определенную играли, или как-то увлажняли. Ну, в общем, обычно я наносила патчи, они у меня сползали почти на плечи под конец моего использования. Я не понимала, за что я заплатила и что вообще я делаю с ними. Вот. Ну и кожа, конечно, не могу сказать, что была как-то комфортно увлажнена, и что я как-то по-особенному ощущала то, что вот эти патчи сделали свое дело. Ну, в общем, я патчи не люблю, вот честно. Положа руку на сердце, я подумала, что, наверное, тоже мне не понравится. Наверное, я подумаю, что, ну, какая-то фигня. Но они оказались, ну, правда классные, вот реально, не говоря о том, что они потрясающе выглядят, эти вот потрясающие розовые какие-то патчи, блесточки, ну, вообще просто невероятно. Давайте я даже сейчас покажу вам, нанесу на руку и покажу, насколько они, во-первых, супер наполнены этой жидкостью, то есть максимально все это комфортно, но она не сказывается на том, что патчи, например, плохо держатся, то есть они просто как влитые. Вот смотрите, я нанесла, сейчас, не знаю, интересно, видно блески? Наверное, нет, но это так красиво. И она просто прилипла. Причем я даже, знаете, вот не делала вот так вот, какими-то особыми движениями. И вот так будет практически все время. То есть они действительно не сползают. Я не знаю, в чем их вообще, в чем их секрет, но вот очень-очень-очень комфортно с ними. Тоже не ацинамид, что говорит нам о том, что это там тоже с пигментацией работает, якобы круги под глазами у нас станут заметнее, меньше. Но здесь я скажу честно, что я их не так долго использовала, чтобы понять вообще, что там как-то мои круги стали менее заметными, потому что мне кажется, что это нужно, ну, месяца 2 так полноценно, постоянно ими пользоваться, потому что, ну, это круги под глазами, это серьезно. Но что я могу уже сказать, что, не знаю, вот то ли экстракт этой болгарской розы, то ли все вместе, тут как будто еще гиалуроновая кислота, вот прям по ощущению, да, очень-очень комфортно. Ну просто гидрогелевая основа. Ну ладно. В общем, они очень хорошо впитываются, и кожа действительно наполнена. И она, смотрите, вот,
никакого нет эффекта, что у вас там, я не знаю, не впиталась ваша сыворотка или что-то еще. То есть это действительно такой хороший, как будто бы эссенция хорошая для глаз. Ну, то есть мне прям понравилось, я прям удивилась. Здесь, возможно, эта эссенция тоже какая-то просто невероятная, ее надо просто вот так на глаза класть. Ну, в общем, мне действительно очень сильно понравилось. Еще раз повторю, что я не могу сказать, что у меня как-то сильно там круги под глазами. Во-первых, они не ярко выражены, начнем с этого. Даже когда я без косметики, это не выглядит отвратительно. Вот, и я все-таки мало пользовалась. Но отечность снимает вообще потрясающе. Особенно мой любимый лайфхак, я знаю, многие тоже им пользуются, я люблю хранить патчи в холодильнике. Во-первых, мне кажется, это правильно, и вообще как всю косметику в холодильнике хранить, какой-то небольшой при температуре, да, небольшой. Но, тем не менее, еще это сказывается на том, что вот эта текстура, да, гидрогелевых патчей, когда она охлажденная, тебе еще комфортнее, еще лучше работает с этими отеками и, конечно же, увлажняет. В общем, эти патчи, вот прям положа руку на сердце, если вы ненавидите патчи, и вам казалось, что это всегда все бред и игрушка, попробуйте эти, попробуйте. Они прям приятные. Ну, не говоря о том, что они просто очень красивые. А чем они пахнут, давайте. Ну, я бы сказала, даже освежающие. Я бы не сказала, что прям какой-то... Хотя ладно. Лепестками роз пахнет. Ну, просто такие маленькие розочки у вас под глазами. Я не могу. Это просто очень-очень красивые и достаточно рабочие патчи, на мой взгляд. Потому что у меня до этого патчи не было ни одних, которые бы мне понравились. Поэтому это, мне кажется, очень хороший показатель. И тоже еще к средству, которое немножечко выбивается у нас с колеи, это маска от Mary May. Я вам говорила, что она есть в разных вариациях. Я, по-моему, видела картинку, там и лимончик был, и экстракт, кажется, розочки. И у меня это успокаивающая глиняная маска с чайным деревом. Я, насколько понимаю, тут даже такие частички, крупиночки этого чайного дерева видны. И здесь просто состав, ну, как мы любим с вами, можно разделить. У меня все составы почти, да, такие похожие сегодня. Ну, потому что они нереально рабочие. Это хорошие составы, которые хорошо, благоприятно скажут на вашей коже. Соответственно, здесь у нас центелла азиатская, чайное дерево, глина и каламин. Мы уже миллион раз сегодня говорили на то, как это работает все с кожей. Давайте, наверное, сделаем акцент на том, что в целом глиняные маски тоже многие боятся, потому что они очень сильно подсушивают вашу кожу, потому что говорят, что якобы они нереальны, все просто черные точки и поры очищают. Я не могу сказать, что глиняные маски прям какое-то средство, но это очень хорошее дополнение к вашему уходу. То есть действительно очищающее свойство очень хорошее, но я глиняные маски тоже немножко так обхожу их стороной, побаиваюсь, потому что они, вот особенно некоторые, настолько скукоживают кожу. И я, когда была маленькая, у меня вот была действительно проблемная кожа, мне казалось, что это так круто, что у тебя такая скукоженная кожа, мне нравилось ее натягивать самой, как что когда лопалась эта глиняная маска, ну в общем. А сейчас я понимаю, что это настолько травмировало дополнительно мою так бедную уставшую кожу, что и вообще нет. Я поэтому вот глиняные маски, например, мне нравится вариации в пузырьковом виде глиняных масок, да, они тоже есть там с какой-то глины в составе. И вот это мне тоже понравилось. То есть там есть стягивание, это я не буду вам брать, что она абсолютно как-то не впитывается, иначе это не была бы маска на глиняной основе, но она именно за счет, мне кажется, того, что здесь много экстрактов, за счет того, что здесь есть частички растений, она как будто бы чуть комфортнее и деликатнее работает. Именно в плане того, как ощущается на коже. И, конечно же, ощущения очень-очень приятные, то есть у тебя такое приятное очищение. Я бы сказала, что поры действительно сужаются, но это, мне кажется, стандартная история, когда ты пользуешься глиняной маской, и, соответственно, они немного так очищаются. Но пора — это такая история. Ты сегодня очистил, завтра они уже опять закупорились, и уже как бы совершенно все иначе выглядит. Вот, но такая поддерживающая история, почему бы и нет. Очень комфортная. Она еще так приятно тоже как-то пахнет, достаточно освежающая и как будто бы какая-то растительная медицинская косметика. Ну, в общем, мне прям очень понравилось, и я так невероятно расстроилась, что у меня всего лишь 30 мл. Я так понимаю, это либо travel формат, либо какой-то дорожный формат, потому что это не совсем прям уж какой-то пробничек, но она мне очень понравилась. Я с удовольствием прикуплю себе обязательно большой такой бутылечек, потому что глиняная маска, которая не адско как-то сужает и стягивает вас, это прям на вес золота. И я хочу другие маски попробовать, потому что я сказала, что от Mary May, к сожалению, у меня всего лишь было 2 средства от них, и они прям оба, ну, приятно меня удивили, потому что с некоторыми брендами я впервые знакомилась, как, например, вот с этим брендом, а некоторые уже давно знала, и знала, что вот Хеймиш, например, это уже моя любовь, вот, и, конечно, приятно открывать благодаря таким боксам какие-то новые бренды, особенно корейские бренды, потому что мы с вами всегда говорим, что
сейчас так много корейской косметики, онлайн, офлайн, ты приходишь, ничего не понимаешь, все прекрасно, вроде бы все рабочее, а на деле не совсем. Вот, поэтому я, конечно, люблю тоже все так протестировать, на себе посмотреть и уже какой-то вердикт, соответственно, вынести. Далее я хочу рассказать вам про крем, который меня впечатлил, потому что у меня таких похожих по текстуре, потому как ощущается средство, не было. Это успокаивающий, восстанавливающий барьер, увлажняющий крем. Ну, в общем, здесь много обещаний, но действительно этот крем создан для чувствительной кожи, для кожи, склонной к раздражениям. Ну, в общем, если у вас такая кожа супер реактивная, то обязательно посмотрите в его сторону. Здесь, помимо того, что есть, конечно же, увлажняющие составы, да, это и гиалуроновая кислота, и масло ши, здесь также присутствует центелла, экстракт чайного дерева, пантенол. Ну, в общем, здесь просто очень много каких-то приятных экстрактов. Очень интересный баланс между тем, как он увлажняет кожу, потому что я бы сказала, что он достаточно питательный. Хотя я читала отзывы, что, ну, для меня, для обладателя комбинированной кожи, он мне показался достаточно питательный, но при этом хорошо так впитывается, у него нет жирной пленки, особенно не переборщите, вот это очень важно, потому что если вы переборщите, он немножко будет такой подсвечивающий эффект на вашей коже, что, в принципе, тоже симпатично, если вы носите макияж, но если вы ложитесь спать, это не очень симпатично. Поэтому главное правило, его прям капельку нужно и немножко так распределяем, да, какими-то массажными движениями по вашему лицу, и мне он казался достаточно питательным, то есть помимо того, что я, когда вот у меня проблемы определенные на коже возникали, он подсушивает, ну вот правда, я вот не могу сказать, что, знаете, вот, ребят, вот купите именно этот крем, и вот только он мне помог, и только благодаря ему у меня все подсушилось, потому что мы вот с вами там чайное дерево, да практически во всем уходе, который я вам сегодня рассказываю, так или иначе есть этот экстракт, и так или иначе это все вот в комбинации именно хорошо работает, поэтому я говорю, что вот мне нравится все это как-то так комбинировать между собой, вот, и мне что здесь понравилось, что здесь помимо каких-то успокаивающих, то, что там влагу сохраняет вашей кожи, барьер восстанавливает, упругость и все прочее, ну и с раздражением работает. Тут очень хорошее увлажнение для тех, кто не любит увлажнение. То есть он для меня не флюидный, он для меня не как эссенция, какая-то сыворотка, да, вот такие легкие штучки, я обычно говорю, что вот нанес там флюидик и побежал. Нет, он для меня как хороший питательный крем. Но видел отзывы, что многие пишут, что для них он легковатый, и они обычно его используют как раз-таки летом. Поэтому посмотрите, то есть мне кажется, это хороший такой вот баланс между отличным питанием и успокаивающим какими-то элементами. Актуально, особенно для людей с похожим типом кожи, как у меня. Ну, естественно, если, не дай бог, у вас какие-то там небольшие кожные заболевания, то тоже вам этот крем, мне кажется, сыграет на руку. И следующий крем, о котором мы поговорим, это крем для области вокруг глаз. Я о нем уже слышала до того, как он мне попался в коробочке, потому что многие тоже его тестируют, рассказывают. Мне бы, конечно, интересно его посмотреть на себе, и у меня мой крем закончился. Я вообще вот это особенно люблю, когда крем закончился, и ты такой что-то новое сразу, и смотришь, тестируешь и решаешь для себя. Здесь огромнейший объем, я всегда удивляюсь, почему крем для области вокруг глаз всегда 30 грамм, тут написано 30 миллилитров, окей, потому что срок годности всего 6 месяцев. У меня вот всегда такая проблема, что вот все эти кремчики для области вокруг глаз, я в определенный момент начинаю им не только глаза, скажем так, мазать, ну не до пяток, конечно, еще не доходило, но я могу там, если у меня совсем там где-то сухие ручки что-то подмазать, ну потому что жалко, 6 месяцев это очень мало, конечно, благодарим вас, производители, что вы так щедро нам кладете, но никогда не успеваю израсходовать, никогда. Здесь такая же, наверное, будет история, потому что он просто огромнейший. По составу здесь пробиотики, церамиды, галактомисис, о котором мы уже говорили, потому что это тот же самый бренд Бентон, о котором мы говорили, у нас была уже эссенция, тонер от него. И, соответственно, там вот тоже похожие, да, свойства. И, конечно же, этот крем в первую очередь направлен на то, чтобы вернуть привычный вид вашей области под глазами, чтобы она была менее тусклая, чтобы, если там есть какие-то пигментация, либо круги под глазами, отечность, все это работает, особенно с текстурой, с барьерной какой-то функцией ваших глазок. Но я скажу так, что, на мой взгляд, это такой стандартный, хороший крем. И для меня это скорее плюс, потому что многие, тоже я читала отзывы, что девчонки писали, что вот он какой-то не экстраординарный, они его практически не ощущают, когда наносится, он очень хорошо подстраивается под макияж, он хорошо подстраивается под ваш основной крем, которым потом, да, закрепляете, крем для области вокруг глаз. Но для меня это самое чудесное, правда, самое-самое чудесное, потому что я не то чтобы не люблю питание, но мне вот всегда что-то меня останавливает от того, чтобы делать все этапы, там, увлажнения или чего-то еще, и я заметила в свое время, что это именно
на какие-то очень тяжелые питательные для меня средства. И поэтому я люблю понейтральнее. Вот в последнее время я поняла, что если говорят, что это такой хороший базовый стандартный крем, что действительно кожа там уплотняется, текстура возвращается, немножко осветляется, увлажняется, вот для меня это лучшая рекомендация. Поэтому если вы не ищете, я не знаю, крем, который будет выглядеть как масло под вашими глазами и будет просто как-то, очень сильно вас увлажнять, то еще что важно сказать, потому что я знаю, что у меня разная аудитория, и есть люди постарше, скорее всего, наверное, для вас, может быть, и действительно нужны более питательные кремы. Но если мы с вами приблизительно одинакового возраста, то я могу сказать, что это очень-очень комфортный крем для области вокруг глаз. Наверное, он не сделает каких-то адских чудес, то есть не будет то, что у вас там наполнится и исчезнут морщины, хотя, что важно, я не зря оговорилась со словом «наполнится», что морщины, если они есть, их, к сожалению, вот каким-то косметическим вмешательством очень сложно исправить, очень сложно их убрать и прийти, действительно, если там не сделали укол гиалуроновой кислоты, то это зачастую немножко такой маркетинг. Но что важно, что если вы в целом хорошо заботитесь за кожей вокруг глаз, с кожей под глазами, то там эти морщины за счет того, что они наполнены, увлажнены, вот эта область, они заполняются увлажнением, насколько это возможно, в косметическом каком-то параметре. И, соответственно, уже лучше выглядит макияж, лучше носится, лучше выглядит в целом область под глазами. Поэтому этот крем, справляется со всеми заявленными какими-то функциями, которые есть, и он мне максимально подошел. То есть это такой хороший стандартный крем. Если я не хочу экспериментировать, я обязательно тоже еще раз его приобрету, потому что он, к сожалению, через 6 месяцев у меня закончится. И теперь предлагаю перейти к самой пикантной теме, и это солнцезащитные кремы, потому что мне кажется, что для всех это просто какие-то страдания и боль. С одной стороны, мы должны ими пользоваться, мы обязаны ими пользоваться, потому что если вы не хотите раннего старения кожи, пигментации и, не дай бог, каких-то более серьезных заболеваний, вы все знаете, к чему приводит, когда вы не защищаете вашу кожу от воздействия солнечных лучей. Я просто не хочу сейчас нагнетать и все это в какую-то грустную канву направлять. В общем, солнцезащитный крем — это очень важно. Важно его наносить и важно потом качественно его смывать. Мы об этом говорили в начале видео. И у меня как раз-таки самая благоприятная, мне кажется, среда для тестирования таких средств, потому что у меня уже солнце вовсю, практически 30 градусов, более чем месяц, 1,5 месяца, и я, конечно, всегда ношу солнцезащитный крем с макияжем, я без макияжа, я стараюсь его обновлять, в общем, я за этим так капитально слежу. Поэтому это были такие одни из самых интересных, я бы сказала, баночек в этой коробке, и, конечно, мне хотелось понять, насколько мне это понравится. В моей истории моей жизни, был всего один солнцезащитный крем, который мне понравился, с ним было комфортно, он хорошо защищал, у него был отличный состав, и вот тоже он у меня заканчивается, и я подумала, что интересно найти ему замену. Сейчас вы узнаете, нашла я или нет. Давайте начнем, наверное, с бренда Такоба. И я думаю, что если вы увлекаетесь корейской косметикой, то вы тоже видели и слышали про них. И мне прислали 2 форм-фактора. Они невероятно интересные, особенно один из них, давайте с него как раз и начнем. Это солнцезащитный крем в стике. Постоянно про них пишут, рассказывают, говорят, и я изначально думала, что, привирают, наверное. Хотя, конечно, стик — это супер удобно оказалось. Просто я даже не знаю, как описать свой восторг. Во-первых, смотрите, это гигиенично. То есть вы просто выдвигаете, сколько вам нужно, наносите и, соответственно, можете поправлять. То есть если вы на улице, вы можете, например, обработать вашу кожу дополнительно каким-нибудь спреем, термальной водой, снять остатки. Там, возможно, вы что-то уже выделиться успело, жирный какой-то блеск или что-то, что вам не нравится. И потом, соответственно, только вы обработали вашу кожу, опять нанести повторно солнцезащитный крем. Это очень сильно удобно. И, конечно же, у него просто невероятно интересная текстура. Что говорить о том, что внутри? Здесь у нас микс фильтров, сферическая пудра, и как раз-таки вот про эту пудру очень интересно, что здесь говорят, что именно за счет сферической пудры в составе у него просто невероятно матовый вельветовый финиш. Я когда им воспользовалась, я сначала не поняла, вообще он есть на моем лице или нет, потому что ты вроде бы наслаиваешь, а вы знаете, что солнцезащитного крема нужно очень много. То есть это не история про горошинку, это история практически про то ли 2 пальца, то ли 1,5 пальца, но в общем крема должно быть много. И поэтому так важно, чтобы он не оставлял белый какой-то, налет небольшой, потому что когда он выбеливает, это не очень красиво смотрится, с макияжем особенно. То есть поэтому многие присматривают себе кремы, которые не выбеливают, во-первых. И во-вторых, конечно, чтобы они не смотрелись жирным блином, чтобы они не окислялись, окисляются это скорее, которые с тоном, потому что многие медицинские кремы так себя ведут, но чтобы они как-то хорошо себя вели и не сползали с нашего лица. И здесь, потому что я была готова, что это будет опять что-то липкое, что-то жирное,
блестящее, и я когда стала его носить, я не понимаю, почему у меня матируется кожа. Ну, то есть у меня просто матово-вельветовая кожа. Ну, действительно, очень интересно, можно наслаивать просто до бесконечности, что хорошо, потому что солнцезащитный крем, и его нужно много, чтобы он работал. Но сразу скажу, что эта матовость не навсегда. Но порядка 2 часов вы будете комфортно себя чувствовать, очень матово, очень хорошо. И мне кажется, это отличный результат для таких средств. То есть он реально очень приятный. Также в нем присутствует еще экстракт хлопка, тоже защитные, увлажняющие функции за счет него достигаются. В общем, форм-фактор очень интересный, и даже если вы там остановитесь не на этом бренде, то посмотрите, пожалуйста, на солнцезащитные кремы в стике, потому что это очень удобно. Ну, то есть у меня большинство друзей сейчас перешли на такой формат, потому что к нему чаще всего тянется рука, вам чаще всего хочется им воспользоваться, а, соответственно, вы будете более защищены, когда будете его использовать. И второй крем уже более привычный, тоже от бренда Takoba. И здесь просто, ну, я не знаю, это любовь с первого применения. Я его так сильно люблю, что я его поставила тоже на самое видное место. И, честно говоря, свой солнцезащитный крем я уже подарила, потому что, ну, во-первых, мне нужно было все эти кремы так капитально протестировать. И, ну, вот настолько он мне понравился. Это у нас супер легкий увлажняющий флюид, как бы скажем так, солнцезащитный. И это действительно так и есть. Я не знаю, каким образом им удалось этого достичь, но он ощущается комфортнее и лучше любого моего, не знаю, ну, не то чтобы любого, но, в общем, у меня есть кремы, флюиды, эссенции, которые на лице менее покладисто себя ведут, чем этот солнцезащитный крем. И поэтому, конечно, эта текстура абсолютно не спорит с дальнейшим вашим там нанесением каким-то, да, мне кажется, что это реально ступень ухода. И именно не защиты от солнца, а ухода. И он просто очень приятно пахнет. У него... Ух ты, просто мое любимое. Ну ладно, раз уж мы с вами выдавили. То есть у него такая гелевая, немножко голубоватая как будто бы текстура, но совершенно не видно. Очень легкая флюидная консистенция, и вот я даже сейчас нанесла, и я чувствую это увлажнение. Здесь химические фильтры нового поколения. Единственное, что мне писали подписчицы, что вроде они там нашли какую-то тоже что-то из старых фильтров, но я смотрела на всех сайтах, на которых я видела, там только про новое поколение пишутся. Но вот если для вас это принципиально, это для многих важно, это же действительно важно, то обязательно тоже проверьте дополнительно и обратите на это внимание. Вот. Но заявляют, что якобы нового поколения гиалуроновая кислота и бобы мунга, которые успокаивают и питают кожу. И вот именно за счет гиалуроновой кислоты, мне кажется, такой прям очень приятный эффект достигается. А пахнет, вот знаете, очень похоже на средство с центеллой. Центеллой, вот очень похоже, кстати, на маску, о которой мы говорили, от Mary May, которая клиненная. Вот у них очень похожий аромат, такой освежающий, как будто, знаете, вот листики взяли и перемололи. Очень приятный. Вот этот крем просто, посмотрите, если состав вам подходит, по вашим убеждениям, то вот можно смело его брать, потому что он просто очень приятно ощущается на коже. И дальше просто невероятно интересный по составу, по своим питательным компонентам солнцезащитный крем, который для меня тоже больше воспринимается как какая-то ступень ухода, а не защита. Я второй раз повторяю эту фразу, но она действительно подходит под предыдущий крем, о котором мы говорили, и этот крем от Benton. Соответственно, это солнцезащитный крем, увлажняющий, легкий на стабильных химических фильтрах нового поколения. И здесь, что самое интересное, опять центелла азиатская и пантенол. То есть тут просто витамин Е, калий, ну, в общем, средства, которые и дополнительно питают, и увлажняют, и успокаивают, и он выглядит тоже как такой флюидик, но только он уже немножко зеленоватого оттенка. И, на мой взгляд, вот он как раз-таки, ему нужно чуть больше времени, чтобы усесться. Ему нужно чуть больше времени, чтобы он распределился по вашему лицу. Он не выбеливает ни в коем случае, но так как у него есть немножко такой легкий зеленоватый подтон, нужно его более тщательно нанести. Но он такой же приятный и такой же легкий, вот действительно флюидная формула, как предыдущий крем. То есть просто с ним нужно чуть больше времени. Но вообще в целом, кстати, все солнцезащитные кремы, их нужно наносить, по-моему, за 20-30 минут до того, как вы покидаете помещение. То есть поэтому, ну, как бы, ребят, если вы делаете в последнюю минуту, ну, наверное, не производитель в этом виноват. Ну, в общем, здесь действительно, вот даже если посмотреть на упаковку, здесь все направлено на то, что это увлажнение, успокаивание вашей кожи, да, и тут вообще просто все тесты дерматологов пройдены, и вообще лучше не комедогенное средство. Но даже если вы видите эту запись, что мы делаем? Какие мы делаем выводы? Что, конечно, все равно нужно его смывать гидрофильным бальзамом или гидрофильным маслом, чтобы, ну вот не комедогенное, а мы сделаем еще меньшего комедогена. Вот, это тоже очень важно. Так, а на самом-то деле
Сейчас у меня просто такая тут коробка. Ну, наконец-то смогу выбросить все эти упаковки, потому что они уже, конечно, устали. А особенно все те, кто за мной живут, устали от этих коробок. Но ничего, ничего. Красота требует жертв. Поэтому мы с вами закончили. На самом деле посмотрели огромное количество различных корейских средств. Напишите, пожалуйста, какие средства у вас были, какие средства вам понравились, что вызывает сомнения. Или, возможно, о каких-то средствах вы давно мечтали, и вы ждали, что вот именно я познакомлю вас с ними и расскажу. Напишите, пожалуйста, пополнили ли вы ваш виш-лист корейской косметики. Не забывайте, что оригинальную продукцию можно купить по ссылочкам, которые будут в инфобоксе. Поэтому не переживаем, оформляем заказы. Если какие-то сложности, вы знаете, я всегда открыта, я помогу со всем. У меня в Телеграме просто что только не спрашивают. Мы вместе и скидки ищем, и фейки определяем, и вообще, я не знаю, даже детей практически крестим, поэтому, в общем, мы с вами очень близки. Подписывайтесь, еще не подписаны, надеюсь, что вы поддержали мое видео, уже поставили лайки, напишите, как вам такой формат, нравится ли вам вообще уходовое видео, и в целом буду очень благодарна вашей поддержке, обратной связи, и прощаемся с вами, как всегда, по традиции, совсем ненадолго, потому что новое видео уже снимается, уже маленькие эльфы в виде меня снимают, делают монтаж, я не знаю, публикуют, все делаю сама, но не жалуюсь. Вот, мы скоро с вами увидимся, до новых встреч, пока-пока, всех целую и обнимаю.